И надо сказать, что никакого скандала после этого не было. Вообще никакого. Люди это отметили, так, между прочим, да, Борька-то, сознался. Ну ничего, молодец, а что такого-то? Я вообще не понимаю, вообще, с какой стати, кому вообще есть дело до того, кто, кого, куда, с кем и так далее. По-моему, нормальному человеку до этого вообще не должно быть дела. И, в общем-то, раньше примерно так оно и было. Могу поделиться воспоминанием. Первый случай такого публичного, медийного, более того, каминг-аута. Каминг-аут – это такое выражение, когда гомосексуалист признается в том, что он гомосексуалист. Выходит, так сказать, раскрывается, всплывает на поверхность. Так вот, первый случай такого каминг-аута произошел в моей телепрограмме. Дело было то ли в 94-м, то ли в 95-м году. У меня тогда на канале, прости господи, НТВ, но тогда это был совсем другой канал, у меня там шла программа под названием «Кафе Обломов». Я туда приглашал всяких своих друзей и знакомых, вел с ними задушевные, иногда даже пьяные беседы поздно ночью, такое было late-night-шоу. И вот на одну из этих программ я позвал своего, не скажу друга, но, в общем-то, хорошего близкого приятеля по имени Боря Моисеев. Боря Моисеев начинал как танцор и хореограф, Тамала Пугачева, подтанцовки, то да сё. Поскольку человек яркий, то, в общем-то, он из подтанцовок вышел, сам стал певцом популярным, всякие видеоклипы и так далее. При этом все прекрасно знали, что Боря Моисеев голубой. Ну вот, значит, пришел ко мне Боря Моисеев, легли мы с ним, прилегли, точнее, скажем так, поприличнее на подушечке, стали смотреть видеоклипы и разговаривать о том о сём. И я специально, в общем-то, я даже Борю об этом, я не помню, предупреждал я его или нет, может быть, и не предупреждал. Но я хотел, у меня был такой коварный план, завести с ним разговор о гомосексуализме. В частности, о гомосексуалистах в шоу-бизнесе, в музыкальной индустрии и так далее. И под это дело я специально подобрал какой-то такой выразительный видеоклип Элтона Джона, разумеется. Хотя это мог быть там и Марк Алмонд, и много там кто еще, Кейди Лэнг. Вот. И вызвал его на откровенность, на этот самый разговор. И надо сказать, что Боря совершенно спокойно на это дело повелся, стал там говорить о том, что да, Элтон Джон, вот мы такие люди, да, у нас своеобразные такие сексуальные пристрастия, вот, я считаю, сказал он, что, в общем-то, конечно, мы немного отличаемся от таких, как бы, от прямолинейных таких образцово-показательных мужчин, но это не означает, что мы плохие, мы немного по-другому видим, по-другому чувствуем. Вот Элтон Джон, вот смотрите, вот где у него там вот это вот все, вот такой вот стрейт чувак, вот он бы так бы не сделал, как Элтон Джон, и так далее. В общем, душевный у нас вышел с Борей Моисеевым разговор на эту тему, во время которого, значит, он совершенно откровенно сказал: да, я гей. И надо сказать, что никакого скандала после этого не было. Вообще никакого. Люди это отметили, так, между прочим, да, Борька-то, сознался. Ну ничего, молодец, а что такого-то? В общем-то, все прошло спокойно. Никаких там статей, никаких запретов, никаких последствий ни для меня, ни для программы, ни для Бори Моисеева из этого не воспоследовало. Я считаю, что вот это совершенно нормальное отношение к делу. Сейчас все по-другому. Сейчас вот вокруг этого самого гейства, гомосексуализма идет жуткая война. Это часть, я считаю, глобальной войны, которая сейчас идет. Войны, которую я про себя называю войны жлобов с нормальными людьми. Вот есть нормальные люди, которые толерантные, которые добрые, которые, значит, живут и дают жить другим. А есть жлобы, которые
ненавидят вот то, что от них отличается, которые хотят всех заставить, чтобы они вот были по образу и подобию. Ну, в общем, вы понимаете, что я имею в виду. Эта война имеет самые разные аспекты. Самые разные, но вот в том числе и вот этот самый гейский. Я, естественно, в этой войне на стороне нормальных людей, на стороне тех, кто считает, что человек имеет полное право сам распоряжаться своими чувствами, своим телом и в том числе и своим либидо. Значит, в качестве постскриптума могу сказать, что я полностью поддерживаю популярную теорию о том, что гомофобия есть индикатор, то есть показатель латентного гомосексуализма. Вот этот самый Йожеф Сайер, этот венгерский горе-депутат, как раз типичный пример. То есть он вообще такой брутальный мужчина с окладистой бородой и прочее, и такой яркий гомофоб. И при этом оказался просто самым, что ни на есть, отъявленным педиком. И это типично. Я могу точно сказать, что у нас, скажем, есть такой депутат Милонов, по-моему, из города Петербурга. Этого Милонова я наблюдал в жизни раза 2-3. Вот могу сказать, что с высоты своего опыта 65-летнего, а я, в общем-то, повидал в своей жизни много и голубых, и зеленых, каких только не видел, и черных, и белых. Вот могу определенно сказать, что вот body language, манеры поведения Милонова, в общем-то, очень напоминают манеры и поведение человека гомосексуальной ориентации. Почему? Почему латентные гомосексуалисты, ну, на всякий случай скажут, что латентное, это означает как бы скрытое, скрывающее, подспудное. Так вот, почему? Почему они становятся самыми ярыми гомофобами? Ну, это простейшая психологическая задачка, потому что они им завидуют, потому что они завидуют этим гомосексуалистам, которые могут открыто, нагло, брутально выражать свои эти однополые чувства, а вот они тоже хотели бы, но они не могут, они это все скрывают под спудом, и поэтому из зависти и вот этой вот самой скрытой ненависти они как раз и гомофобят изо всех сил. В общем-то, я считаю, что это позорно, я считаю, что и гомофобия это позорно, и особенно позорно вот это стремление ввести гомофобию в какие-то государственные каноны в виде законов, в виде запретов и так далее. Это, конечно, просто полное свинство, это категорически несовременно и категорически античеловечно, я бы сказал. Надеюсь, что вы меня в этом деле поддержите. Кстати говоря, хочу сказать, что точно так же я не выношу, ну, не знаю даже, есть такое слово или нет, гомофилия, что ли. Это когда гомосексуалисты начинают говорить о том, что они там, скажем, что они умнее, чем натуралы, что они более чувственны, чем натуралы, что они изысканнее, чем натуралы. Начинают говорить, вот если бы там Петр Ильич Чайковский был натуралом, если он мог бы написать такие божественные мелодии, как то балет «Лебединое озеро». Вот я считаю, что и гомофилы и гомофобы все должны удостоиться балета «Лебединое озеро», которое, как известно, по нашему телевидению российскому передают исключительно на похоронах. Давно пора похоронить эту тему. Очень хотелось бы. И пусть все развлекаются по-своему. Как гласит великая русская народная поговорка или пословица. Кстати, читайте книгу Владимира Сорокина новую, где он сочинил массу отличных пословиц. Так вот, как гласит русская народная поговорка-пословица, мудрость каждый дрочит, как он хочет. Точка. Пока это был дядя Тёма из Хижины.
Вы смотрите Ару ТВ. Есть у меня одна большая хорошая новость и одна маленькая не очень хорошая. Большая хорошая. Нас уже почти 1 миллион человек. В сентябре 2020 года число зрителей Ару ТВ перевалило через отметку 900 тысяч. Это, конечно, очень здорово, очень почетно. Мы рады и гордимся. Новость чуть похожая заключается в том, что многие наши зрители жалуются, что не получают оповещения о новых видеороликах, о наших новых партизанских сюжетах. Вы можете спокойно решить эту проблему сами, без помощи со стороны дяди, деда и даже старца. Для этого вам надо подписаться. Просто-напросто взять и подписаться на канал Ару ТВ. И тогда у вас в углу экрана появится такой колокольчик. И этот колокольчик будет звонить всякий раз, когда мы будем предлагать вам новое видео. А технически это делается очень просто. Увидите колокольчик, нажмите на колокольчик, то есть ударьте в колокол, я бы так сказал, как Герцен с Огаревым. И если вы ударите в колокол, то получите все уведомления о новых видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делитесь с друзьями.